Всем привет, это Гульнас, мастер по эпоксидной смоле. Не знаете, какой журнальный стол купить, чтобы он был универсальным и подошел ко всему? Так вот, этот стол найден. Журнальный столик шестиугольной интересной формы из эпоксидной смолы, имеет глянцевое покрытие, не занимает много места. Стол подходит под разные подстолья и красиво сочетается со всеми, подойдет в любой интерьер, в салон красоты, в гостиную, в ресторан. Будет привлекать внимание всех гостей и клиентов своим уникальным дизайном. Доступен к заказу.